Пойдемте подглядывать за котенком. Вон, смотрите. Кто у нас там? Черненький такой. Черненький такой. Давай играться, малыш. Такой шуганый. А, кстати, ребят, я побелел. Сейчас еще раз побелею. Послезавтра. Что послезавтра? Не складывай на завтра. Что можно сделать послезавтра? Слушаем правильный ответ. Внимание, правильный ответ. Никогда не откладывайте на завтра то, что можно сделать послезавтра. Такой няшка. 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 Забавная котяра вообще. А, да, кстати, его зовут Черныш. Уголек. Сахарок. Что, мамка идет. Тихо. Мамка пришла. Ты чё? Ты взял на камеру не прыгнул.
служит меня. Морда. Морда. Лизун. Да? Морда лизун? А камеру? Какую камеру? Что там? Что ты нюхаешь? Что там нюхаешь? Что нюхаешь? Как мы целуемся с тобой? Давай поцелуемся. Целоваться будем? Давай. О, мы целуемся. Чиска, чиска, сволочь, снимаешь меня, да? Нет, салоном не ставь, на салон 5 часов только. Че ты мою эту корябаешь? Нельзя. Че ты мне камеру портишь? Звук корябает. Корябает у меня звук. Звук не корябает. Да, морда? Хе-хе. Фиг тебе. А ты что резинку-то кусаешь? Видели, что делать? Камеру хочешь сожрать? Камеру хочешь сожрать? Морда. Ну все, обиделся. Обиделся. Это. Еще больше. На третью. А, так всего 3 нажал уже. Угу. Морда моя. Как будто труп снимаю. Ну, пойдем. Он на меня так реагирует, блядь. Очень так реагирует. Вот он знает, где его корм лежит, да? Вот сволочь такая, а? Вот знает же, где у него. А? Не получилось, да? Вот жуй таблетки. Не воруй. Мы пошли гулять. Мы пошли гулять. Морда, куда ты идешь? Пакетик пойдешь? Ты корм жуешь. Yeah, we are in the place of yeah, yeah, yeah.